Хочу говорить с вами сегодня на теме, что такое, очень редкая тема. Буквально никогда в церкви, по крайней мере, не считали эту тему. Очень необычная, не каждодневная тема, но актуальная, злободневная тема. Хочу проповедовать сегодня на теме, или хочу с вами поговорить сегодня, или порассуждать на теме, что такое характер человека. Что такое характер? Важность и ценности характера. Что такое характер действительно? Давайте об этом подумаем. Что такое характер? И зачем он нам нужен? И зачем об этом в церкви говорит? Характер. Как это ни странно, это слово очень часто не только звучаемое, но она очень даже часто нами же употребляемое. Но знаем ли мы значение этого слова? Задумали ли мы с вами когда-нибудь глубоко об этом вопросе, чтобы действительно выяснить, чтобы мы выяснили для себя, что же такое характер? И почему он такой важный в моей личной жизни? Вообще, это важный ли он в моей жизни? У меня будет такая попытка с вами сегодня раскрыть эту тему чуть-чуть, подходя как бы с одной стороны. Что имею в виду? Хочу ответить на вопрос, что же такое характер человека, сначала отвечая на вопрос, что же не является характером. Если мы поймем, что же не является характером, скорее всего, дойдем до того, что же такой характер. Итак, что же не является характером? Потому что очень много у нас с вами как бы наши понимания народное, простые понимания, которые чаще всего не соответствуют действительности. Во-первых, характер человека – это не тот, кем он будет в будущем, или кем он станет. Или что у него будет завтра. Характер всегда имеет дело настоящим временем. Характер не то, что у тебя есть, или чем обладаешь. Характер – это то, кем ты есть. Так что характер – это не то, что у нас есть или у нас будет, или чем мы обладаем, но характером надо быть. Характер – это то, что ты есть, не то, что ты имеешь. Разница есть. И характер – это не то, кем ты станешь. Характер – это то, что ты уже есть. Кем ты уже есть сейчас. Следующее. Характер – это не только как человек себя ведет. Потому что мы часто думаем, что характер человека – это его характер такой. Он так себя ведет, значит, это его характер. Не совсем. Характер – это не только поведение человека. Характер человека – это, да, и поведение его. Но больше того, характер человека – это совокупность его поведения и плюс его мышления, его внутреннее состояние,
Его мысли, его внутренний мир. То, что люди видят в наших поступках, это вообще-то внешнее отражение. Но вы знаете, что, допустим, если сюда придет, в этот зал, допустим, сюда придет маньяк какой-то, да? И он бы сидел здесь, допустим, наш брат, который свидетельствовал, что он был вором, да? И его сажали. Вы же его видели. Никто бы не сказал, на лбу не написано, никто бы не сказал, вот вор. Вы бы не сказали, потому что здесь он себя ведет как надо, он себя поступает, то есть человек может быть одним внутри, а вести и поступать, как он хочет, чтобы ты его воспринимал в данный момент. А если ты его оценишь за то, как он себя вел к себе, как он поступал к тебе, ты подумаешь, что это он такой и есть. Но на самом деле он просто поступал к тебе, как он хотел бы, чтобы ты его воспринимал. Итак, характер — это не только поступки, характер — это поступки, но больше того, это еще и внутренний мир человека. Его внутренние мысли, его мотивации и его отношения, внешние и внутренние. То есть то, что я не вижу, то, что нам не видно, то, на чем он живет. Это и есть его характер, друзья. Допустим, почему многие из нас, я бы не хочу, чтобы мы поднимали руки, выходили замуж, женились, особенно в миру, и до сих пор так дьявол и поступает. Молодой человек подходит к девушке и говорит, я тебя люблю, и начинает сыплять ей комплиментами. Комплименты с утра до вечера. И она... Потому что девушки верят ушами. И она начинает думать, что он такой. Допустим, я знаю одну историю одного парня здесь, который сюда приходил в церковь. И когда он в церкви, он за девушкой пришел. Он говорит, я тебя люблю. Она говорит, не, я верующая, я не гуляю. Я не то. Он говорит, а я пойду с тобой в церковь. И он действительно пошел. Запровождал ее, провожал, ухаживал, заботился о ней. И говорил святые, комплименты, стихи. Все сыпляли. И она думает, что он такой и есть. Представьте себе, какая глупость очень многие девушки и мальчики даже допускают. Как ты можешь знать только одну сторону жизни человека, причем в течение всего лишь месяца или полугода, и теперь отдать всю твою жизнь, которую родители воспитывали, за которой мама 9 месяцев даже ходила, чтобы тебя вообще вывести, а потом ты уже дорос до 20 лет, все 20 лет или 18 лет, и мужчина, и деньги отца, и матери, и пища, и еда, все, что было за все эти годы, жизненная инвестиция. Если все это собрать, как ты можешь все это дать человеку, кому, с кем ты знаком всего лишь полгода? Это даже не самое страшное. Самое страшное, как ты можешь доверить твое будущее? Тебе всего лишь 20 лет, тебе еще придется жить 60 лет жизни. Как ты можешь 60 лет твоего будущего, твоя вся жизнь, твоя вся судьба взять и кинуть и доверить в руки человека, кого ты знаешь всего лишь пару месяцев. И говорит, все, открыться ему, говорит, теперь распоряжаться моей жизнью. Посмотрите, даже в физическом мире это так не получается. Чтобы строить дом, тратится очень огромное время на то, чтобы забивать фундаменты. Ты его даже не знаешь.
А потом 20 лет будет жизненным. Он начнет открываться тебе таким ужасным, что потом кошмары начинают тебя накрывать. Потому что ты потом начинаешь обвинять все подряд. Как я мог попасть на такой? Как я могла? Но подумай даже головой. Как ты мог за 2 месяца или за полгода или за год общения с человеком поставить фундамент, строение всей твоей 60 лет на фундамент. Это как фундамент дома. Если фундамент создан, послушайте, фундамент создан, чтобы выдержать одноэтажный дом. А потом ты пошел и поставил 60-этажный дом на этот фундамент. Развалится. Это всего лишь логично. И так же, так и есть. Если ты хочешь строить жизнь, все будущее и все прошлое твоя жизнь поставить на какое-то отношение, значит, надо хотя бы проверить это отношение, построить это отношение, чтобы фундамент его был насколько крепкое, чтобы ты познал этого человека, чтобы ты уже со всех сторон, которые только возможно, знал, что все забиты камни полностью. И когда фундамент уже полностью утвержденный, ты знаешь, что она незыблемая, тогда ты можешь рискнуть положить всю твою 60 лет период, который ты еще будешь жить, на этого человека. Поэтому часто люди попадаются. Это всего лишь одна сторона, как он к тебе сейчас относится. Выясни, как он относится к своей маме. Выясни, как он относится к своим коллегам. Для этого нужно время. Выясни, с кем он общался раньше. Как он себя вел в предыдущих отношениях. Выясни, что люди говорят о нем. Заведи его к своим знакомым, кому ты доверяешь. Дай, чтобы они дали ему оценку. Что они за него скажут. Как они его видят. Что они видят, что ты не видишь. То есть, характер человека – это не только то, что ты сейчас видишь. Мы все актеры. Все мы актеры. Мы можем вам сейчас преподнести, так как мы хотим, чтобы вы восприняли это. Но чтобы понять характер человека, надо знать, что в характер еще входит, кроме поступки данные, есть еще и мотивации, есть еще и мысли, есть еще и мышление, есть еще и убеждение. Все внутреннее отношение, внутренняя жизнь, которая закрыта от внешнего мира. Понятно вам или нет? И таким образом люди ошибаются, экспериментируются. Вы знаете, есть мужчины в этом мире, которые уже меняли по 20 женщин. Все равно не могут найти правильно. Потому что не женщины виноваты. Потому что он дурак. Он не строит. Он не думает глубоко. Он не знает, как это делать. Он не разбирается. Он очень случайный. Или просто люди делают пятиминутное решение о 60-летной жизни, о жизни 50 лет. Пятиминутное отношение, и думаю, что это выдержит 60 лет совместной жизни. Не, мы можем быть умнее. Следующее. Нет, мы можем... Я хотел, может быть, дать вам местописание. Первое местописание для первого пункта. Это первая книга Царств, 16 глава, 7 стих. Бог говорит, Он смотрит не как человек смотрит. Как Бог смотрит? Он смотрит на сердце. Вот, поймите, характер всегда связан с сердцем. Не только с внешними поступками. Характер всегда имеет отношение к сердцу человека. Псалом, а у меня здесь на английском получается 16. Как там по-русски будет это псалом? Значит, наверное, 15 псалом. Сейчас посмотрим.
Но ничего, не могу по-русски найти. Но ничего. Короче, дальше. Характер – это не тот человек, а тот, кто человек есть, пока у него все идет хорошо. То есть вы думаете, что вы знаете человека, но вы знаете его только пока все спокойно. Допустим, я с одним человеком, одна пара ко мне приходила. И эта девушка рассказывает, что мы вместе с ним ходили по городу, и когда мы были в баре, мы с женой сидели, и девушка рассказывает, что он молодец. Когда мы были там в баре, ему сказали, что воду это стоит 5 гривен. Как вода может стоить 5 гривен? Он так отругали, поставили их на место, он так, а потом еще мы где-то были, где должны были снять пальто наши, а они нам не подали руки, он так обругали, и все так. Я думаю, моя жена, мы переглянули на друг друга. Говорит, она пока думает, что рейсер, нашелся рейсер, такой, который все ругает, все бьет. Она не понимает, недалекая девушка, что завтра, то, как он ведет себя с чужими людьми, никого не будет рядом. Только она и будет с ним, и возле него постоянно. И посмотрим потом, кому достанется эти все ругани и кулаки. Так и это и бывает. Но она влюблена до уши, что слепота полная. Это ничего не видит. То, как он относится к другим, то, как он относится к чужим людям, это хорошая подсказка тебе, какой на самом деле он есть. Значит, он к тебе скоро так будет относиться. Понятно или непонятно? То есть, характер человека – это не то, кем он есть, когда у вас с ним все хорошо. Вам или когда вообще все хорошо вокруг. Есть люди бывают совсем другими, когда вещи идут не по своим, не по ихнему, не по тому, как они считают, как они ожидают, чтобы были. То есть, если ты знаешь человека, только когда или пока все хорошо, и он так себе, и ты думаешь, что ты его знаешь, не обмань себя, пожалуйста. Подожди, пока он не попадет в такие какие-то критические ситуации. И тогда посмотри на него со стороны, как он себя будет вести. Вот так, как он себя будет вести, это должен тебя подсказать. Какое отношение ты можешь с этим человеком допускать? Какой уровень отношений ты можешь с ним строить? Деловое, близкие, дружественные или нет? Допустим, в притчах написано, что не дружи с гневливым человеком. Потому что? Не слышу. Да, он тебя научит. И ты сам станешь таким. То есть, иными словами, смотри характер людей, с кем ты общаешься. Если он вор, ты думаешь, это он других ворует. Однажды он тебя поставит. Не дружи с ним вообще. Если он кидалку, или как мы называем, аферист, он других кидает, и ты думаешь, у него такая слабость есть, между прочим. У него такая слабость. Но с ним у меня такого нет отношения. Но у нас с ним другое отношение. Слушай, расстояние держи, потому что однажды он тебя кинет. Характер человека – это не только кто он есть, когда все идет спокойно, хорошо. Характер человека, даже включая наши с вами характер собственный. Как мне знать себя? Как мне знать, какой я есть?
Как непонять себя же. Я должен иногда, не то что иногда, постоянно за собой наблюдать. Как я могу себя вести, когда я перед людьми? И тут же внутри же себя дать себе оценку. Как я себя веду в подобной же ситуации, но когда никого нет. И разница между первым и вторым мне подсказывает, какой же я на самом деле внутри. Значит, у меня характер слаб. Но если есть баланс, если я вижу, что как я себя веду перед людьми, и тогда, когда никого нет, соответствует на одном уровне или близко, значит, у меня сильный характер внутри. Допустим, на этой неделе мне было так плохо, я не могу спать, я не мог спать по ночам. Я максимум спал по час, полтора часа, по 2 часа, и обязательно просыпаюсь. Мне было плохо. Вы знаете, что я обнаружил? И это меня так обрадовало. Это меня так обрадовало. Я так был счастлив от этого. И то, что я обнаружил, я сам себе говорю, слушай, мне же плохо, я молюсь, Бог не исцеляет. Что-то не приходило даже мне в мысли, в голову, что где Бог, почему Бог меня не исцеляет, или почему мне плохо, или почему я, почему Бог это допустил. Или... И я вдруг понял, что, слушай, я даже не задаю вопросы. И это мне так, я сам был настолько доволен, как будто это не я. Я лежу, а я пою внутри, я вижу. А тело умирает, она в себе, а я себе внутри, как будто это не я вообще. Я понял. Значит, мое духовное состояние намного сильнее, чем мое физическое тело. И когда человек может найти себе такое состояние, это вот говорит вам, какой ваш характер. Допустим, я когда-то, когда я был еще молодым верующим, я обнаруживал, что я не мог смотреть порнографические фильмы, когда кто-то верующий там рядом, потому что все знают, что плохо. А потом обнаруживал, что иногда, когда я один оставался в общежитии, у меня комната там был этот самый фильм, но это в телевизор. Сижу себе, раскладываю диваны, не порнографию, а фильмы, которые имеют разные сценарии. Вы знаете, все фильмы имеют, между прочим. Я думал, здесь не будет ничего страшного. Здесь не будет ничего страшного. А я-то знал, что будет. Я говорю, ничего не буду смотреть. Говорю, не буду смотреть. Потом попадаю, говорю, ничего, ничего не буду. Сам себя убеждаю. Вот. Теперь, какой это урок? Урок в том, что я-то думаю и создаю впечатление другим, что я тоже такой праведный, такой прямо святой. Но я-то знал, что я не такой. Внутри я знал, что я же попадаю в такие ситуации. Вот это внутреннее осознание, что я не соответствую то, чего я исповедую перед другими. И есть характер мой настоящий. Значит, над этим надо мне и что? Трудиться. Значит, они все церковные мои друзья будут думать, что он же такой, так разгоняет проставление, так все строит, так-то рассказывает, он такой силач. А я-то знал, что никакой не он силач. Воняет внутри. Значит, над этим, то, что воняет, надо и работать. То есть такие ситуации, вы понимаете, что я стараюсь вам говорить, да? Есть такие ситуации, допустим,
Я знаю, некоторые братья и сестры, которые здесь сидят, вы здесь в церкви никогда на жену не поднимите руку. А я знаю такие же братья, когда никого нет дома, когда жена что-то доводит, они даже иногда даже говорят в церкви, ну что, дойдем до дома, потерплю, пока дойдем до дома. Значит, то, как мы его восприняли в церкви, мы это думаем, что он такой праведный. Но значит, он совсем не Васю, кого мы знаем. А какой он Вася? Вася зверь, который на самом деле... Вот это он настоящий характер. Вот его настоящий характер. Вот его настоящий характер. Или наоборот, кто-то не поднимает руку. Но есть некоторые люди, которые у них язык большой. Ну, особенно у женщин бывает. В церкви только красивые слова говорит. Слышишь, прямо влюбляешься. Но послушай, как он собственно и родным мужем будет разговаривать дома. Страшно тебе станет. Неужели это тот же самый человек? Вот то, как он дома разговаривает, она, вернее, дома с мужем разговаривает, она не та святая, кого ты знаешь в церкви. Та, что ты видел в церкви, это мираж называется. А то, что дома, чудовище тут. Вот это чудовище, так она и есть. Так она и есть, да. Характер. Какой же наш с вами характер? Итак, характер – это не то, кем человек является, пока все хорошо. Иди смотреть на него, когда все не идет по-своему. Когда все идет наоборот от того, как он хочет или ожидает. Вот то, как мы себя ведем, когда все идет против нас, то и есть наш характер. И, братья и сестры, когда мы это обнаруживаем, друзья, не надо нам сами себя душить. Не надо сами себя убивать. Надо просто самим себе признаться, что я еще не дошел. Я еще не стал таким, каким я желаю сам для себя стать. Что, Господи, помоги мне. Я знаю, какой я сам внутри есть. Все думают, что я такой хороший. Все думают, что я такой святой. Но Бог, ты знаешь, что я еще не такой. Помоги мне работать над собой. Характер ваш – это то, какой вы знаете, что вы есть внутри, которые другие не знают. Вот то же самое по поводу порнографии, мастурбации, анонизм, выпивки, 50 грамм, 10 грамм. О Боже, курение. Вот характер человека – это то, когда давление. Допустим, некоторые люди говорят, а я не пью. Действительно он не пьет. Пока беда какой-то не происходит. Так приходит ко мне один человек и говорит, что ой, пьяный верующий человек. 10, ну, как будто верующий, все уже думают, что он верующий, ничего, но все у него хорошо. Приходит верующий лидер, пьяный. Что случилось? Ты что? Горе, пастор, горе. А при чем тут горе? Жена, я обнаружил, жена изменяет. Горе. А что с тобой случилось? Ну, пошел в это самое, я не мог выдержать, пошел и выпил. Ну, запил и 2 литра водки выпил. Потому что жена изменяет. Почему именно водка?
Причем тут водка-то? А вот не мог бы, ну, плохо. Расслабиться надо. Надо мне как-то что-то такое объяснять. Теперь, что такое характер человека? Братья, слушайте меня. Характер человека – это не то, какой он, только когда все хорошо. Характер человека – настоящий характер. Как нам себе, сам для себя обнаружить, какой мы. Это то, что мы делаем, когда нам плохо. Если ты, когда потому что обнаружишь, что жена изменила, пошел и стал алкоголиком из-за этого, значит, твой характер не сформирован. Значит, ты еще не такой сильный, как ты думал, что ты сильный. Ты еще не такой праведный, как ты думал. Значит, над этим надо работать. Он говорит, не, я не пью, я не пью, это только горе. А если горе будет каждый день? Значит, каждый день бухать надо. Это самое, как пить надо, короче, я прошу прощения. Простите, это иногда бывает такие. Да. Окей, дальше. Что такое характер человека? Очень часто люди думают, люди иногда думают, что характер человека – это его темперамент. Люди говорят, не обращай внимания, это его характер. Не, это мой характер такой. То, что приходит домой, да? Один мне говорит, ну, один человек тоже из церкви. Жена плачет. Я говорю, вы такая хорошая пара. Чего твоя жена плачет? Ну, я дал ей пощечину. Что такое пощечину? Я никогда в жизни свою не слышал, что можно жене дать пощечину. Я знал, что детям даю пощечину, но чтобы собственной жене дать пощечину. Я спрашиваю у жены, Наташа, это первый раз у вас? Какой первый раз? Он говорит, пастор, я прошу прощения, это мой характер. Я, гневливый какой-то, спевшивый. Это мой характер, я спевшивый. Извини. Боже мой, спасибо. Неразумный, обязательно. Какой-то последний, абсолютно неграмотный. Это не твой характер, это твоя проблема. Это твоя слабость, над чем нужно работать. Если ты даешь жене пощечину, потому что она на тебя накричала, она меня накричала, она меня... Все равно. Если ты не мог выйти, просто из дома, уйти, избежать этого, что дает пощечину, и говорит, это мой характер, я сплевшивый. Это не характер. Слушайте, такое создается впечатление, мы часто говорим, это мой характер, что я такой. Нет. Это твоя слабость, над чем тебе надо работать. Никто не рождается спевшивым. Мы все имеем потенциал быть такими. Мы все имеем потенциал. Особенно те, кто делают нагрузки и проблемы, и это, кто с людьми связаны, кого постоянно раздражают. Вас будут раздражать. Но победа человека над самим собой заключается в том, что меня раздражают, но я имею власть над своей эмоцией, я имею власть над своим словом, я имею власть над своим внутренним человеком, над своим содержанием, над своей душой. Написано, братья, что человек, который имеет власть над собой, который контролирует свою эмоцию, он сильнее завоевателей 10 городов. То есть характер сильнее и важнее, чем победы. Характер важнее, чем подвиги. Характер, умение держать себя в руки и контролировать себя, оно важнее, чем завоевать что-то. Или что-то, рекорды какие-то сбивать. Или какие-то, победы какие-то огромные иметь. То есть, это обман, братья и сестры. Послушайте меня, когда мы говорим, а это мой характер, такой ничего не могу поделать. Это неправда. Да, темпераменты разные у людей. Но темперамент – это не характер.
Można każdy temperament naprawić dobro. Można każdy temperament wоспитывать, чтобы она стала... Допустим, я холерик по темпераменту. Я холерик. Я очень горячий. Я очень вспыльчивый тоже. Я очень такой эмоциональный. Но я работаю над собой. Стараюсь, чтобы вот это мой горячность, чтобы она на добро пошло. На жизнь, на радость, на веселье, на улыбку, на то, чтобы вдохновлять людей, на то, чтобы нести добро. То есть холерик не обязательно значит, что это зло. Или меланхолик это вот добро. Нет. Но темперамент не создан, что это хорошее или плохое. Оно все хорошее. Бог создал нас всеми хорошими благами. Но вот характер это не темперамент, это совсем другой. Это не то же самое. Характер это не темперамент. И поэтому, если у вас темперамент подводит, и не только подводит, это не даже темперамент подводит, это плод подводит. Это плод, от которого мы с вами отказались обрезаться. То негативные у нас, у всех у нас хватает. Негативные какие-то изначальные вещи. Зачем мы отказываемся работать подводит? Поэтому не скажи, что это мой характер, что я такой, и все списать на характер. Нет, твой характер должен быть хорошим. Твой характер должен быть праведный. Твой характер должен быть характер, который похож на характер Иисуса. Твой характер должен быть на характер, который наоборот других поднимает, ободряет, и который наоборот дает всем улыбку. Твой характер должен быть такой характер, который борется за правду, истину и справедливость. Твой характер должен быть подчинен ценностям определенным. Ценности самые лучшие, это Божьи ценности. Правда, истина, радость, веселье, мир. Но если это злость, это ненависть. Допустим, кто-то говорит, допустим, вчера мне звонили, один брат нашей церкви, верующий, проповедует тоже, рассказывает другим. Пришел к себе домой, он дома у себя сидит в кухне с женой, и соседи начали драться. И они бросали друг друга против его дверь. Да? И он выходит. Кто стучал на мой дверь? Здоровый. Слушайте, на кашином месте это еще ничего не значит. Потому что месяцами ты не решаешь повседневные вопросы жизни. Месяц не помогает тебе решать. То, что тебе помогает решать жизненные вопросы, это внутренние месяцы. Насколько ты можешь нести тяжесть прощения и простить человека все равно. Насколько ты можешь вынести бремя ругани, что тебе обещают, чтобы все равно идти и любить врага твоего. Вот это настоящий месяц. И что он конечно, здоровый такой. Он говорит, он видит, что они дерутся, как он начал дать тому и другому. И это другие, они оба на него. Теперь он ходит с разбитым носом. Я ему говорю, слушай, Иисус, когда... А он здоровый, но когда два человека, ты уже... Он говорит, я все равно их побил, но у тебя синяки все равно. И у тебя нос все равно, уже все разбитый, до низу надо идти. Когда Иисус говорит, слушай, если тебя обижают вот так, оставь, он говорит логику, примени логику. То есть это сильнее намного, вот умение отойти и не дать бой именно сейчас. Она намного сильнее, чем ты пошел, а потом у тебя нос ходит. Ты не можешь объяснить кому. Ты вот краснеешь сейчас передо мной. Вот краснеешь, потому что тебе неудобно. И Бог всегда прав, Божья позиция всегда прав. Вот, значит, у тебя это проблема. А он говорит, пастор, не обвините меня. Я говорю, почему бы я тебя не обвиняю? Он говорит, потому что я холерик, говорит. Я холерик. Это мой характер такой. Я сплевший, я должен сдать.
Я говорю, слушай, я тоже холерик, слушай. А чего я никогда никому не ударил? Уйди оттуда, все. Ну, пускай перекипись где-то, а потом успокойся. То это бывает у всех. Но чего ты... Вот теперь уже неудобное положение, короче, получается. То есть мы думаем, что это мой характер, значит я такой. Нет, ты не такой, ты не плохой, никого Бог не создал плохим. И мы можем над собой работать. Что такое характер человека? И то мы, как мне понять, кто я такой? Какой мой характер? Как мне его контролировать? Хочу еще сказать, что характер – это не та часть человека, которая не видна. Вы знаете, Бог видит всех. И Бог видит все изнутри. Характер человека – это та часть его жизни, которая видна, и та часть его жизни, которая не видна. Чтобы мне понять, какой мой характер, я должен задуматься. Окей. Я прихожу к себе на работу. Как меня воспринимал на работе? Они думают, что, я такой начальник, я в галстуке все время. Они думают, что я такой, значит, порядочный, дисциплинированный, работоголик и так далее. А я-то знал, что я лентяй. Внутри себя. Вот это, если я задаю себе вопрос и вижу, что нет, я-то сам знал, что я лентяй. Значит, это мой истинный характер. Значит, я должен это осознать, признаться в этом и начинать над этим работать. Но если я обнаружу, что они меня воспринимают как хорошего лидера, как действительно трудоголик, и действительно так я и есть, меня не надо гнать, чтобы я пошел на работу. И так я и есть. Значит, у меня характер, то, что люди воспринимают, и то, как я знаю, что я есть внутри, соответствует. Значит, ты значит, это действительно твой характер. Но есть разные сферы жизни. Допустим, если у тебя дети, каким вы хотите, чтобы ваши дети вас воспринимали? Мы хотим все, чтобы мы были авторитетами для наших детей, правильно? Вот если дети вас воспринимают как авторитет, и говорят, что мой папа самый лучший, он никого не обманывает, и он никого не сдает, он человек честный и человек слова. А ты сам знаешь, что ты кидаешь людей. И ты знаешь, что твои партнеры все обманываешь. Но Библия говорит, что все тайное станет явно. А хочешь, не хочешь. Значит, нам надо сейчас уже остановиться, если мы не хотим, чтобы она стала явной. Уже сейчас остановиться и начинать работать над собой через Слово Божье, что Господь, помоги мне быть хорошим примером для своих детей. Мой характер не соответствует имиджу, который я нарисовал. Помоги мне, Господь, это делать. И Господь, вот характер – это то, как мы знаем, что мы не только есть внутри, как наружу, как нас воспринимают, а как мы есть внутри. Давайте посмотрим то, что Иисус на этот счет говорит. Конечно, Матфея, моя версия, знаете, можно не открыть, но Матфея, 7 глава, 17 стиха по 20 стихи. То место Писания, которое я искал раньше, это Псалом 16, 3 стих. 16 Псалом 3 стих, тоже можно написать. Матфея, 7 глава, 17 по 20 стихи. Конечно же, братья и сестры, внутреннее содержание всегда отражается в наших делах. Вы помните, Иисус сказал, что по делам их узнайте их, познайте их. То есть, если человек, он добрый из натуры, иногда мы с вами не можем быть совершенными сразу. То есть, но есть изначальные какие-то качества внутри нас, и мы можем его развить или утвердить, или как. То есть, если человек, он говорит, если человек добрый, он будет приносить добрые плоды. Если человек злой, как бы он тебя красиво не рассказывал, его плоды будут злые. Давайте будем смотреть на плоды. Допустим, как мне сам на свои плоды смотреть? Где мне знать, есть у меня проблемы или у меня нет проблем? Где у меня хорошо и где у меня еще проблемы? Допустим, я
хочу быть добрым. А всякое время, когда что-то оказывается мне в руке, я ни с кем не могу поделиться. Я постоянно жадничаю, я постоянно себя беру. Значит, у меня проблема. Я жадный, я эгоист, я жадный человек, я не добрый человек. Значит, плоды моей жизни показывают, кто я есть. Или, допустим, кто-то говорит, а я порядочный человек. Порядочный человек, я жену не изменяю. Но ты сам знаешь, что ты каждый день, когда ты один на один, в этой гостинице или в доме, ты смотришь порнографию или на другие женщины, а это то же самое, телевизор, порнография, и сам себе мастурбируешь. И ты говоришь, жену не изменяешь. И ты думаешь, что ты лучше кого-то? Нет. Значит, у тебя тоже проблема. Вы знаете, надо сам себе экзаменировать, исправить, испытывать. Вы понимаете меня, да? Сам себе испытывать. Какой я плоды, то есть мои плоды, которые я приношу, сам я вижу свои плоды. Говорит о многом о том, кто я есть внутри на самом деле. То есть по плодам их будете знать. Но хочу также сказать, очень важный элемент, очень важная вещь, что характер человека, если человек говорит мудрые вещи, и если человек умный, это еще не значит, что это его характер, что он такой же. То тот, что человек умный, или он что-то правильно говорит, у него ответы все готовы, или он профессионал и так далее, это еще вовсе не говорит, что он так и живет. Так и есть. Вы знаете, есть, пойдите в любую тюрьму, есть профессора, которые преподают. Потом их поймали в том, что они насилуют детей. Есть успешные бизнесмены, есть люди, которые, вроде бы у них журналисты, он рассказывает одно по телевизору, да? А он совсем другой. Итак, где характер? Характер это не в том, что человек говорит. Характер это не... Проповедники, я вам, к сожалению, и такое тоже бывает. Вот на дне мне пришлось разбираться в таком случае. В России мне звонит жена пастора из России, которого я знаю, и плачет. А я его знаю. Ну, вроде бы хороший человек, порядочный человек. Говорит, ушел из семьи, чтобы жить вместе с лидером прославления. То есть проблема. И он имел проблему внутри. 10 лет. Он борется с этим, но он никому не рассказывает, чтобы ему помогли. Он думает, что это ничего, это не дойдет до этого. Слушайте, если есть какой-то корень горький в нас, и мы его не искореним вовремя, оно нас уничтожит. Все характер ваш, это то, что у вас внутри уже происходит. Если вы не будете смотреть правду в глаза, дать сам себе отчет, что у меня проблема. И я должен победить это, либо я должен пойти, чтобы за меня молились, или что-то. Я говорю, чего ты не пришел, рассказал? Он говорит, я думаю, это не проблема. Как это не проблема? Если ты уже внутри. А он говорит, я всегда уходил от них, от девушки этой. 3 года, он говорит, я влюбился в нее. Но я смотрю, я не хотел, слушай, у тебя проблема, ты влюблен 3 года в нее. Ты думаешь, когда не дойдет до блуда? Дойдет. У тебя, видишь, что у тебя проблема, надо что-то делать с этим. А он же умный, пастор. Пастора все умные, они все рассказывают откровения. Вообще-то то, что пастора говорят на сцене, я хочу вам сказать, это не они. Это Бог через них говорит. И это вообще, не знаешь, что он такой же в жизни. Это совсем другое дело. То, что Бог просто использует его, как человека Божьего, через который Бог говорит истинное слово. Поэтому и говорит, Павел говорит, что слушайте их, поступайте по их словам, но не поступайте по их поступкам. То есть такие традиции, сам знает все, он говорит правильно, но если он отказывается изначально работать над внутренним человеком,
Изначально отказывается работать над своими слабинками внутри. Слушайте, всякое малое становится большое. Заметьте это себе. Всякое малое. Это как, если вы будете говорить, это не проблема, у меня нету денег. У меня только по $100 каждый месяц зарплата. У меня нету денег. Слушайте, все большое. Миллион никогда не будет за один раз. Все большое начинается с малого. Это духовный закон. Оно, если ничего не делать об этом, если его не остановить, оно будет наращиваться. И она приведет к проблеме. Поэтому вопрос характера. Допустим, я слышал, вы знаете, что Джордж Буш написал книгу? Он написал, у него книга очень хорошая. Я не знаю, по-русски есть или нет. Но в этой книге, что он пишет? Оказывается, что не Джордж Буш, Клинтон. Оказывается, что Клинтон, когда он еще был в колледже, он пришел в такую церковь, поэтому он играет саксофон. Он покаялся, играл прославление, и он исповедует в этой книге. Он говорит, я разрушу свою жизнь. Он говорит, все думают, что это скандал с Моникой прошло, и что все решено. Он говорит, а я знаю, что я ношу такую ношу, он говорит, всю свою жизнь буду его нести. Я сам борюсь каждый день с ним. У него сердце сейчас очень плохо из-за этого. И да, уже второй раз делают операцию, и очень плохо. Но посмотрите, что он пишет. Он говорит, но когда я пришел в церковь, я боялся с кем-то поделиться это. Он говорит, есть алкоголики, да? Он говорит, я был сексоголик. Но на английском, как бы, получается, но как по-русски я не буду сказать. Он был одержимым сексом. И много раз у него было. Но он не хотел сказать, потому что он был звезда в колледже, он в церкви играл на сцене, и неудобно ему. И он не знал, что то, что он не хотел рассказать одному человеку, пастору или кому-то, потом будет рассказано весь мир, всему миру. Дьявол знает, как это делать. Помните историю Самсона? Бог и его родители ему сказали, Самсон, сделай что-нибудь своей страстью, у тебя нездоровая страсть. А он говорит, я силен. Слушайте, сила, какой бы человек ни был силен, маленькие слабости в характере, маленькие бреши в характере, его обязательно свалит. Я знаю одного проповедника, который в книге Божьего генерала мы читали. Бог его очень сильно использовал. Он на сцене исцелял людей, чудеса такие, как ни у кого. Но он потом возвращался в гостиницу и всегда пил 100 грамм. Не каждый день, но когда он устал, когда ему тяжело, когда что-то, он никогда не ожидал. Он говорит, это не проблема, никто никогда не знает, не узнает. Но однажды срыв, организм не выдержал. Он так запил у себя в гостинице, что все служение, которое он строил 40 лет, это маленький брешь в характере, над которым он отказался работать. Позорила его на всю страну, его сняли, его по телевидению. Ой, даже я. Короче, характер – это самое главное в жизни, что над чем мы должны с вами работать. Особенно ту часть, которую никто не видит. И поймите, друзья, характер – это не то, как мы себя ведем с людьми. Особенно в церкви. Вы знаете, как люди все хорошие в церкви. Но потом на работе крадут, обманывают начальников, а здесь святой. Вы знаете, есть такие люди, верующие, попадают в тюрьму, потому что здесь святой, потому что не пьет, не курит. И он думает, что этим самым он святой. Но потом обманывает другого человека за квартиру. И сидит в тюрьме сейчас,
Потому что сделку очень делать. Сделку. Ну, это не обман. Это... Мы все пытались уговорить. Потому что корость, внутри маленькая корость, он не остановил, он не мог его остановить, что это моя проблема. Это слабость, я должен с ним бороться. Он думает, это не корость, это бизнес. Характер это не то, как мы есть в церкви. Характер это то, как мы есть везде. Потому что помните, что Иисус сказал? Матфея 5 глава 43 по 48 стихи. Он говорит, если вы любите только те, которые вас любят, что пользу вам от этого? Какая разница между вами и неверующими? Есть такие у нас. Мы любим верующих, а для неверующих можно с ними поступать как хочешь. Если действительно это ваш характер любить людей, вы бы любили и те, кого вы знаете в церкви. И вы бы любили людей и на работе. И вы бы любили соседей по людей по вашему подъезду. Вы бы любили ваших родственников. Есть некоторые верующие, которые сюда ходят, а с родственниками не разговаривают. И вы думаете, что вы попадете на небо? Ни в коем случае. Бог лицеприятен не бывает. Бог не любоприятен, он не лицеприятен. Давайте будем работать над этим. Какое ваше отношение? Есть ли разница? Надо себе задать вопрос. Есть ли разница, как я воспринимаю тех людей, которые ко мне нормальные или близкие, и как я воспринимаю людей, которые от меня далеки? Если есть разница, значит у вас проблема. Значит надо над этим начинать работать. Вы понимаете меня? Еще я хочу сказать одно. Есть другая крайность, есть другая грань. Есть некоторые люди, которые имеют такой характер, что они для чужих людей, ну добряги, они без... Я так хороший. Они готовы что угодно для чужих людей, которые либо начальников на работе, либо в церкви. Пасторы, приходят домой. Встречается с собственным мужем. Чушь не плывет ему в глаза. А если муж попытается что-то сказать, накрывает такими словами, что не дай Бог. Это значит, ваш характер на самом деле не такой, как вы есть. А что толку, если я о вас буду думать хорошо, когда вы сами знаете, что вы не хорошие? Ну что толку? О, Боже, помоги нам. И то же самое мужчины. Есть мужчины, которые не уважают своих близких. Вот характер истинный, ваш хороший характер. Это когда вы сможете быть такой же для людей на работе. Конечно, работа это работа. Может быть, вы строже там, вы требовательны и так далее. Но суд ваш не меняется. Вы понимаете, когда суд не меняется дома, в церкви, везде, значит у вас характер. Правильный характер. Поэтому давайте мы будем подытожить то, что мы говорим. Поэтому характер, что такое характер? Характер – это способность человека унизить или преуменьшать те диктовку плоти и страсти и слабости тела, которые над нас всех давит. Это согласно Галатам 5 глава, 19 по 21 стихи. То есть способность, какая у нас есть. Или наоборот, беспособность, неспособность человека. Если человек позволяет то, что ему приходит в голову все подряд, у него будет плохой характер, он будет опущенный человек. А если человек над собой работает, он приобретает власть над своими... Вы знаете, у каждого человека есть
to, что называется animalistic beginning. То есть как бы, ну, животное начало, такое животное не начало, у нас все божественное начало, но вот животный инстинкт все-таки есть. Животное, у каждого человека есть. Потому что плод, вот плод, это, ну, плод. Вот, если человек будет уменьшать влияние и давление животного инстинкта на себя и уменьшать его, то у него характер будет сильный. Но если человек дает открытую дорогу животным этим начало, ну, то есть давлением этим плоти, страсти, ну, мысли, гордости, то он будет отвратительным для окружающих и для себя прежде всего. И это характер будет его съедать изнутри. Вот почему мы с вами должны работать над собой через Слово Божие. Читаем Слово. Каждый раз, когда я читаю Библию, я стою на колени, я говорю: Господь, измени меня, измени меня. Иногда я рыдаю часами там: Господь, помоги мне в этом плане. Я-то вижу, что у меня еще не то здесь. Я каюсь, я прошу прощения. Прости меня, Господь, измени меня в этом. Потому что я не хочу то, как люди меня воспринимают. Для меня это не волнует. Они могут думать, что я гигант, я святой, а я-то должен. Моя самая главная борьба, друзья, чтобы я соответствовал у себя внутри, как, ну, в тайне, с тем, то, как люди меня воспринимают. И я над этим работаю. И я думаю, каждый из нас должен над этим работать. Итак, способность не позволять человеку, животному инстинкту обладать над нами контролем. Но диктовать, наоборот, этому инстинкту, где ему быть, и есть победа характера. Это согласно 1 Иоанну, 2 главе, 15-17 стихи. Написано там, что есть 3 базовые инстинкты животного в человеке. 3 базовые инстинкты. От них все проблемы идут. Все остальное это побочные явления. Первое – это страсть, похоть плоти, когда твоя плоть тебя давит на тебе, поступить так. И ты сам знаешь, что это неправильно. Плоть свое берет и требует. Второе такой инстинкт, это похоть очей, глаз. Когда твой глаз, ты видишь это, ты начинаешь, она тебя контролирует. Вот умение все это поставить под своего «я». То есть твое «я» – это твоя личность. Она должна быть сильнее, чем твоя страсть или твоя похоть. Твоя похоть не должна тебя контролировать или вести. А твое «я» должно, наоборот, поставить это на подчинение своему «я». Что нет, это я решаю. Не похоть ушей моей, не похоть плоти моей. И третий – гордость. Именно житейская. Есть гордость, иногда, когда ты гордый, что ты в Боге, ты знаешь Бога. А житейская, подчеркните слово житейская. Житейская гордость – это третий инстинкт. Третий инстинкт животных, который у каждого человека есть. Гордость, которая тебя постоянно толкает на то, чтобы ты, может быть, себя над другими или что-то. Оно по-разному проявляется. То есть вот нам надо всем работать над этим, чтобы Господь помоги мне избавиться от этого. И вот этим мы становимся человеком с чистым характером, как кристалл. И это потрясающая победа. Человек, который одерживает эту победу в характере своем, вот он, человек, становится свободным. Он может ходить везде, он может говорить, он не боится ничего, он знает, что все, он чист изнутри. И это начинает быть его самая главная защита. Следующее. Как это ни странно, друзья, согласно Матфею, 15 глава, 19 стих, Иисус говорит, что человек будет осужден именно по характеру. Вы помните, когда Иисус говорит, что не то, что человек есть, или то, что входит в человека, искрадает человека. Он говорит, не то, что входит в человека, искрадает человека, а что из человека выходит.
Вот, допустим, некоторые из нас, особенно наши члены церкви, верующие, говорят, тот курит, значит, с ним нельзя ничего говорить. Тот выпивает, значит, все. А я вот святой. А Иисус, знаешь, что Он говорит? Он говорит, для меня вообще мало волнует, что человек сам себе вкладывает. Но это его уничтожает. А вот то, чему я буду судить, это то, что выходит из человека. Потому что из сердца человека выходит злость, ненависть, вражда. Вот эти качества, непрощение, вот предательство, вот такие внутренние, оказывается, для Иисуса они намного выше стоят в духовном мире. И Он по них будет судить, чем кто курит, кто не курит, или кто пьет, кто не пьет. Он говорит, вот за это человек будет осужден. Вы понимаете меня, да? То есть для него намного более серьезное то, что выходит из души. Потому что то, что ты входишь в себе, он говорит, разве вы не знаете, если человек покушает что-то, оно выйдет потом в туалете, извините. Но, если оно выходит из сердца его, ой-ой-ой, это уже его характер. И Царство Божье наследует. И Бог будет судить не потому, что человек кушает, а потому, что выходит из его сердца. Алло? Наша вечность будет зависеть от нашего характера. Некоторые люди говорят, а я здесь говорю на языка, а я здесь делаю то, я пою, я что. А Бог говорит, что из твоего сердца выходит. Какой твой характер. В христианской жизни и в жизни любого человека самое главное – это характер. Насколько он работает над своим характером. Следующее. 1 Коринфянам, 6 глава, 8 по 10 стихи. Там написано, не будьте обмануты, пускай никто вас не обманывает. Поступающие так, Царствие Божие не наследует. И там перечисляется. Ненавистники, тот, кто ненавидит других. Обманщики, тот, кто обманывает других. Блудники, воры, пьяницы. И так далее, пишется, что эти люди, пускай они ходят в церковь 10 лет, миллион лет. Но если они вот так живут, если они не работают над своим характером, если они сами себя не меняют, он не говорит, кто пил, не пойдет в Царство Небесное. Он не говорит, кто блудил, не пойдет в Царство Божие. Совсем разное. Но он говорит, что поступающие так. То есть это стало для них образом жизни. Когда это становится образом жизни, он говорит, Царствие Божие не наследует. И он это сейчас предупреждает нас. Это написано для всех, чтобы считать. Это нету лицеприятие, чтобы когда мы попадем перед ним там, чтобы он мог нам сказать, слушай, это все написано, и видите. То есть у всех нас будет проблемы. Мы будем, мы будем грешить. Все мы грешаем. Но за какой же грех Бог судит людей? Говорит, Царство Божие не наследует. За тот грех, в котором человек живет. То есть мы все можем спотыкаться и упасть. Но главное не остаться лежать. Подними себя. Исправь эту твою слабость. Работай над собой. Иди дальше вперед. Вот как выйти и одерживать победу по повседневной жизни. Вы понимаете меня, нет? То есть он говорит именно об этом здесь. Что вот поступающие так, значит, те, которые уже это вошло в их жизнь, в способ жизни, в образ их жизни, они постоянно так и живут. Вот тех Бог и судит. Тех Бог и судит. Тех Бог и судит. Это то же самое в Галатам написано, 5 глава, 19 по 21 стих. Братья и сестры, характер важный. Все цари падают или возвышаются только по одному критерию. Характер. Падение
или возвещение царя, любого царя. Смотрите все истории вот здесь есть 4 цели книги царей, которые Бог дал нам, чтобы изучать книги царств. Что, почему они поднимались? Те, которые поднимались в этой книге и оставались на высоте, и которые потом других праздновали через сотни лет, поднимались только по одному билету. По талону характера. А те, которые поднимали, которого Бог поднял, но которые падали и разбивались только по одной и той же самой вопрос, по одному вопросу. Они отказывались работать над своим характером. Но те, которые достоинство характера удержали, те, которые работали над собой. Даже Давид, помните, у Давида была проблема тоже, да? Но потому что он покаялся. Он начал работать над характером своим, он стал героем здесь. Посмотрите, Соломон, у него было 700 заложниц. Но у него была проблема и 300 жен. Но после этого он осознал, и Екклесиастик, он говорит, это все суета. Он говорит, Господь, самое главное тебе я понял, это познать тебя. Это развивать себя, это быть подобно тебе, это любить людей, как ты любишь людей, это быть добрым ко всем. Он пишет это все в этой книге, притча и так далее. Что это такое, Бог потом его восстановил. И он стал один самый великий. То есть цари падают и восстают на одном качестве, характер. Братья и сестры, что будет сказано в конце нашей с вами жизни? Что мы сделаем с своим характером? Характер, друзья, более важный, чем богатство. Потому что в этой книге люди обогащались, но без характера они позорились потом в конце их жизни. Поэтому написано, что доброе имя лучше чего? Богатство. Характер, друзья, лучше и более важно, чем популярность. Потому что есть люди, даже в наше настоящее время, которые были популярными, и тем популярнее ты становишься без характера, когда это все раскроется, тем позорнее это потом становится. Лучше, когда ты видишь, что у тебя слабый характер, лучше никуда не лезь. Лучше никуда не лезь, просто не лезь. Потому что как только что это раскроется, если ты не работаешь над собой, если ты не трудишься над собой, это потом, тем больше твоя популярность, тем больше потом пойдет твой позор. Поэтому надо работать над этим. Поэтому характер важнее популярности. Характер важнее успеха, друзья. Потому что в этом нашей сегодняшней жизни, что мы делаем? Мы все гонимся за успеха, а самое главное, мы не засыпаем, мы не останавливаем. Представляете себе, когда люди становятся президентами или становятся депутатами, у них нет характера. И потом стал президентом и появился по телевизору и сказал, наговорил, я буду сдержать, но я буду то. А у него нет характера. Наговорил, буду защищать все, а потом люди ищут голову Гонгази вдруг. Когда положение, когда мы имеем успех, когда мы имеем вроде бы все это самое, но без характера подводит это все. И тем больше будет позор. Порой я даже вам скажу, что характер важнее даже имени человека. Потому что твое имя знаю, пока оно хорошее. Но если оно останется слабым и плохим, если твой характер тебя подводит, оно напортит это имя так, что потом ты сам не захочешь, чтобы это твое имя вспомнили. Ой-ой-ой-ой-ой.